это правильно, но примеры должны быть доступны в сети интернет. Потому что очень многие тренера, организации опутаны <клево> вас я много знал, но только ну, там, мифы, сказки, анекдоты. Есть такая вещь, я забыл сказать. Это называется сторителлинг. Особый это, это новый тренд сейчас. <клево> То, меня в Москву пригласили провести занятие по сторителлингу. Как превратить все это в историю, в миф, в сказку. В анекдот вот обращается. Сначала, знаете, как во властелине колец в Гоблинском переводе. Сначала была история, потом анекдоты у нас сочиняли. Совершенно Поэтому не, не не надо ваши не примеры не должны, быть. должны быть в интернете. Я, кстати, на своих тренингах и семинарах привожу пример ваши отчеты в интернете, сколько денег поступило и куда пошло и кто их дал. То есть эта база открыта, и ее нужно показывать. Но нужно еще создать пиар-компанию все-таки. Ну, пиар-компанию в плане, в плане компании, чтобы продвигать услуги тренеров и организаций, которые предоставляют эти услуги. И кто такой тренер? То есть сейчас в Украине есть несколько организаций, которые раздают посвящение тренера, а с ним начинаешь говорить, он вообще без понятия, что это такое. Поэтому стоит этой социальной сети, или как ее назвать, которая будет создаваться сейчас, трениров, которые дают минимум по три постного, да, которых вы приглашаете, может им стоит объединиться в одну социальную сеть, чтобы было видно, есть он или нет, потому что я могу спорить, ну, а когда приезжают в Евпаторию со любого человека читать лекцию по моей теме, я не могу понять, действительно он специалист или нет, начинаю искать в интернете, там иногда его просто нет, то есть сделать такую социальную сеть тренировок, которые ну, дать критерии, которые предоставляют три услуги, чтобы можно было объективно, ну с нашей точки зрения, с моей точки зрения, да, подходить к этому тренеру.